Здравствуйте, друзья! Меня зовут Елена Саламандра. Я поздравляю вас с праздником Ивана Купала. Сейчас я нахожусь в лесу. В эти дни силы очень благоприятно делать различные ритуалы, чем я, собственно говоря, уже сегодня и завтра буду заниматься. И прямо отсюда я хотела бы вам показать, какие интересные травы и растения могут сослужить вам хорошую пользу. Сейчас я сразу буду смотреть, что здесь у нас есть, и предлагать вам, что бы вы могли сделать с этой травой. Все травницы знают, что 6 июля это очень сильный магический день, и вы действительно можете собрать те или иные травы на пользу свою, исполнению своих желаний и оберега своего дома и тому подобных позитивных, хороших целей. Считается, что эти травы имеют наибольшую силу именно в это время, и лучше их собирать, конечно же, вечером 6 числа. Сутки с 6 по 7 июля считаются магические. Вы, в принципе, можете любое время, которое вам подходит, этому посвятить. Ну, желательно, конечно, чтобы это был вечер или ночь. Итак, посмотрим, что у нас здесь есть. Что бы я могла бы вам предложить? Ну, во-первых, вот здесь уже я вижу растет папоротник. Многие из нас знают легенды о папоротнике, что это мистическое, магическое растение. И на Ивана Купала считается, что этот папоротник цветет. Ну, кто-то ищет этот цвет папоротника, считается, что кто нашел, того ждет очень большая удача, сокровища, все такое самое интересное, позитивное, благополучное. Но папоротник также хорошее магическое растение. Оно может оберегать дом. Сорвите папоротник, принесите его в собственный дом, он будет оберегом. Если вы хотите, чтобы дом был обережен от, как сказать, непрошенных гостей, то лучше это растение держать у входа в свой дом, рядом с дверью, рядом с входной дверью. Что далее? Если мы уже говорим об оберегах, то также достаточно хорошее растение для того, чтобы оберегать ваш дом и вас, собственно говоря, тоже, это полынь. Одна из самых сильных магических свойств имеет именно это растение. И обязательно считается, что веточки полыни желательно сорвать на Ивана Купала, оберегает дом, оберегает вас от неприятных людей. Если вы чувствуете, что на работе что-то такое происходит, то тоже возьмите веточку полыни и сохраните на рабочем месте. Это будет сохранять от негативных людей, сплетен, различных кривотолков и будет помогать решать конфликты. Далее у нас есть прекрасная трава, прекрасное растение клевер. Надеюсь, его видно. Клевер – это растение удачи. Кто знаком с картами Ленорман, вы знаете о том, что есть карта, которая точно так же называется клевер. Это удача в денежных вопросах. Если вы хотите, чтобы клевер позитивно и хорошо вам служил, то соберите его лепесточки, высушите и положите к себе в кошелек. Считается, что это притягивает финансовую удачу. А вот если вы ищете свою вторую половинку, и для вас актуальна тема любви, нужно собрать розовые цветы этого клевера и носить при себе. Считается, что лучше носить с правой стороны, в одежде, в кармане или вшить их. Считается, что это приведет к вам вашу вторую половинку. Если хотите улучшить отношения, которые у вас уже есть, то опять-таки вам поможет клевер, но его нужно засушить и держать только в вашей спальне, в местах, где вот вы общаетесь со своей второй половинкой и где вот у вас предполагается определенное сближение. Вот такие интересные советы я хотела бы вам сегодня дать. И действительно, магия трав сегодня
как и полностью в течение этого года, конечно, нам поможет, будет помогать. Я желаю вам успешных ритуалов. На канале также есть видео с гаданиями на Ивана Купала, и там я рассказываю для каждого знака зодиака очень четко, какое подходит растение, какая подходит трава, и вот что подходит именно вам, сослужит хорошую службу. Я благодарю вас за внимание. Благодарна за лайк этому видео, приглашаю подписаться на канал. До новых встреч!